Я только как помню, малыш сидел в грязи и что-то делал интересное. Меня никак не могли вытянуть от этого. Вот, наверное, от этого и пошло. Чтобы горшок не развалился, надо, чтобы вершик был. Так, мостом все смачиваем. Но потом вот его жесткий мы протираем. Гаршкі і чыгункі, збаны і гарлачыкі, міскі і талеркі. З даўніх часоў нашы продкі карысталіся посудам з гліны. Ганчарства ў Беларусі вядома з часоў эпохі неаліта. Валодалі гэтым рамяством далёка не ўсе. Ганчарная справа нават мела пэўнае містычнае адценне. Бо ганчар – гэта чалавек, які аб'ядноўваў у сваіх вырабах усе стыхіі прыроды – зямлю, ваду, паветра і агонь. Жывуць такія чарадзеі і ў наш час. Работы Івана Раманчука вядомы далёка за межамі краіны. Ён нязменны ўдзельнік разнастайных арт-форумаў, ад рэгіянальных да міжнародных. Вырабы майстра можна сустрэць як у экспазіцыях музеяў, так і ў сучасных рэстаранах. Сёння Іван Клеафасавіч Раманчук перадае свае майстэрства дзецям. Некалькі разоў на тыдзень у раённым доме рамёстваў адчыняе свае дзверы ганчарная майстэрня. Это у нас дом детского творчества. Вот этого кабинет называется у нас гончарная мастерская. Набираем детей от 1 класса по 10. Ну, по сложности, там, по ритмике отбираем, какие там работы. Кому сложнее делать, кому проще. Делим на группы. Первая группа – это младшие классы, потом старшие классы идут. Разработка вот у нас эскизов есть. Кто занимается, вот, делает по своим эскизам. На занятках дзеці знаёмяцца з асаблівасцямі матэрыялу, вывучаюць тэхналогію вытворчасці, робяць простыя элементы. Усё гэта не толькі цікава, але і карысна для здароўя, упэўнены майстар. Глина это очень полезно. Для моторики, для речи. Вот дети есть, которые отклонения по речи.
заикаются некоторые. Вот в течение года буквально это вот проходит. Для рук хорошо. Особенно, когда дитя делает мелкие вещи, вот там вставить надо что-то, где-то глаза какие-то сделать. Она тренируется, воображение становится детей хорошо, она понимает лучше. Вот, здесь вот надо ушко сделать. Да, делаем ушко, приклеим. Вот, смотри, так вот, раз. Намазываем. Да, ну мы поправим немножко. А глаза надо сделать, глаза. Дырочки. Сама будешь делать? Молодец. На сваіх занятках народны майстар Іван Раманчук расказвае цікавыя факты з гісторыі ганчарнай справы, раскрывае сакрэты рамяства. Показывают даже, откуда глина берется и что с ней делать полностью. Переработка. Ее надо очистить глину от камней, от примесей всяких. Вот. Ну, полностью это в процессе работы мы осваиваем. И обжиг старинный делаем, показываем, как это раньше обжигалось. Раньше электричества не было, обжигалось печи дровами. За глінай для вырабаў далёка хадзіць не патрэбна, расказвае Іван Раманчук. Лясы пад Лагойскам багатыя на гліняныя скарбы. Это старая разработка, мне показал старый дед когда-то. Где-то в 90-е годы этому деду было уже 80 копейками. Я первый раз, он мне рассказал, я первый раз пошел, я не нашел. А потом пришлось это деда взять с собой. И он потом вот это, все это мне рассказал. Это очень такая тяжелая работа, накопать тяжело. Во-вторых, она должна отлежаться в земле. Она потом становится нежная, хорошая глина. Можно с ней работать. Цікавасць да працы з глінай, узгадвае Іван Раманчук, была ў яго з самага дзяцінства. Я только как помню, малыш сидел в грязи и что-то делал интересное. Меня никак не могли вытянуть от этого. Вот, наверное, от этого и пошло. У юнацкія гады атрымаў адукацыю ў бабруйскім мастацкім вучылішчы па спецыяльнасці ганчар-фармоўшчык. Аднак сапраўдны інтарэс да ганчарнай справы ў Івана Раманчука абудзіўся пазней, калі ён назіраў за працай свайго цесця, таленавітага ганчара. И он занимался вот этим обжигом, дымлением на дровах. И он... Труд такой тяжелый. Сам весь в дыму. Этот запах не выходит, понимаете это? Тяжелая работа. Но зато изделие не сравните, что сегодня делают. Сёння народны майстар Іван Раманчук без любімай справы не праводзіць ні дня. Робіць традыцыйны посуд і аўтарскія арт-аб'екты. Сакрэтамі рамяства ахвотна гатовы падзяліцца, аднак папярэджвае, ганчарная справа адкрываецца не кожнаму. Один раз попробуйте, руки вымажет, скажет, это не мое, вот так уполоть, и пошел. Вот. А некоторые они любят глину. Вот. Нравится вот так вот сидеть, он часами будет так вот гладить, мять. Спачатку трэба выбраць гліну, якая ўжо гатова да працы. Ад правільнасці выбару залежыць якасць будучага вырабу. Цяпер можна брацца за справу. Сёння Іван Раманчук прадэманструе, як робіцца традыцыйны посуд, якім карысталіся нашы продкі. Гаршчок для прыгатавання гарачых страў, збанок і міска. І спачатку майстар прыступае да больш складанага вырабу – гаршка з накрыўкай. Берем глину, разрезаем ее вот так вот на две части.
Одну часть берем, так вот, перебиваем ее. Вот так, с руки на руку. Вот. Чтобы воздуха не было. Вот. Происходит, еще лишнее выбрасываем. Бывает камешок, бывает попадет воздух. Вот. А потом, когда крутишь, воздух, надувается шарик и плохо крутить. Оно сбивается с центра. Вот это уже комок готово. Вот. Так, берем следующий. То же самое, если производим такое действие. Вот. Это слышно, когда глина однородная, оно слышно в руках, что нету ни комочков, ни каких-нибудь там посторонних предметов. Вот, сбиваем еще один шарик. Цікавы момант. Спачатку майстар робіць накрыўку для будучага гаршка, а ўжо потым саму ёмістасць. Отрезаем комочек глины. Где-то вот столько. Тоже сделаем шарик. Кругленький. Смотря какой горшок. Некоторые крышек накрутят, потом горшков не хватает. Делаем вот так вот, смачиваем круг. Ну, включаем. Включаем кнопку. Берем комочек, ложим на центр. Все. Начинаем центровать. Покуда центра нету, ничего не получится. Вот. Для центровки надо больше скорость. Вверх-вниз делаем. Ну что, можем сбавлять скорость. Делаем отверстие, но не насквозь. Берем, тянем в сторону. Убираем обороты немножко. Сейчас сделаем венчик. Ну, чтобы крышка одевалась, делаем венчик. Поднимаем немножко вверх. Ну, в принципе, крышка готова. Срезаем. Берем, отрезаем. Берем, аккуратненько двумя пальцами. Снимаем сюда. Накрыўка зроблена, можна прыступаць да вырабу гаршка. Центруется глина, и чтобы однородное было. Понимаете? Я вверх поднимаю, вот этот столбик, нажимаю, опускаю. Еще вверх поднимаю, опускаю. Раза 3-4 надо. Ну, чем больше глины, тем больше нужно силы. Глина всегда старается упираться, создать проблему. Она, знаете почему? Она убегает. Так вот, любитель так вот сорваться, куда-то побежать, допустим, к вам прыгнуть. Ей надо постоянно давить к центру. Она так вот сама очень хорошо летает. Бывает, и горшки летают к стенке, вот, прилипнет.
На гэтай стадыі вытворчасці патрэбна вызначыцца з формай і аб'ёмам будучага гаршка. Формуем дно. Вот. Сейчас тоже центруем. И так вот немножко у боки так вот поводим. Вот. Каким будем делать? Такие вот пузатые или высокие? Пузатые нравятся. Хорошо. С этой формы можно любую сделать. Можно шар, конус. И вот так вот тянем. Одну руку сюда, внутрь. Другую наружу. На сколько литров? На 1,5. И каким мы делаем? Дно такое массивное или такое стройное? Массивное? Хорошо. И пузатое. Я понял. Крышка, чтобы подходила. Ну, надо нам померить крышку. Берем так вот. Меряем. Вот столько. О, практически глаз еще нормальный. Делаем венчик. Чтобы горшок не развалился, надо, чтобы венчик был. Гаршок зроблены. Цяпер яго можна ўпрыгожыць. Ну, а теперь можем нарисовать что-нибудь. Берем палочку. Берем такую пальцами. Оба-на. И сюда вставляем его. Цяпер майстар бярэцца за выраб з банка. У вопытных руках справа ідзе хутка. Ад моманту размяшчэння кавалка гліны на ганчарным крузе да фінальных штрыхоў праходзіць не больш за 15 хвілін. І вось збанок ужо стаіць побач з гаршком. Ну вот. Засталося зрабіць міску. З ёю майстар і ўвогуле ўпраўляецца за 5 хвілін. Набор посуду з 3 элементаў гатовы.
Да вылепленага посуду майстар вяртаецца толькі на наступны дзень. Вырабы павінны былі падсохнуць. Цяпер самы час убраць усе недахопы на паверхні. Мы выкрутили вчера форму, правильно? За ночь она немножко обветрилась. Будем сейчас убирать все лишнее, вот эти вот налепки. Сначала ножиком, вот так убираем ножиком, чистим. И горлышко, и донышко подрезаем так вот. Все это надо убрать. Тоже вот, видите, донышко тоже вот, оно должно быть такое овальное. Сняты вот это все от рук. Видите, тут тоже вот. Можно где умятина или вот трещина, где вот. Сейчас самое время все исправить. Сначала мы намачиваем такой, мочим все. Но потом вот его жесткий мы протираем. Вот. Видите, как он блестит хорошо. Это практически готово. Видите? Ставим его на полочку. Донышко тоже надо, чтобы чистое было. Вверх венчик. Тоже, чтобы он закрывал очень хорошо. Промываем. Здесь крышка будет. Так вот ставим на полочку. Існуе вялікая колькасць спосабаў дэкарыравання керамікі. Майстар дэманструе адзін з іх, які выкарыстоўвае найчасцей. Можно так оставить, а есть этот способ декорирования, это называется лощение. Вот такие вот рисуются полоски. Полоса одна, вторая, вот. Ну и по кругу делаем его. Это лощение. Можем елочкой ее, это народные такие вот. Можно змейку нарисовать, можно елочку. И так вот можем рисовать. Это оно сейчас плохо видно, а мы будем обжигать. Апошні этап вырабу глінянага посуду – абпальванне яго ў электрычнай печы. Многія вырабы Івана Раманчука маюць чорны колер. Гэта дасягаецца з дапамогай дымлення. Ставим печь. Обжиг производим обжиг полностью. Когда раскаленный красный, это горшок. В печку бросаем чурку березовую. Ну, можно не одну, можно две, три. Печку быстренько закрываем крышкой. И сверху засыпаем землей. И это томится горшок где-то сутки. Ну, изделие, не один горшок, изделие томятся около суток. На этой сутки мы достаем. И получается такой вот цвет. Вот, смотрите. Вот. Получается черный, и этот рисунок уже проявляется еще глубже, сильнее. Вот это такие вот способы декорирования. Званне народнага майстра Беларусі Іван Клеафасавіч Раманчук атрымаў пажыццёва. І гэта сапраўды справа яго жыцця. Зараз ён рыхтуе вырабы для кірмашоў і новых выстаў.
Майстар цалкам упэўнены, што сучасныя гаджеты і новыя тэхналогіі ніколі не заменяць магію ганчарных вырабаў.